Я бы хотел быть королем, конечно. Мне кажется, у меня что-то есть королевское. Вот, например, фас. Да ты охуеешь на моей свадьбе. У тебя платье, это будет красиво. Змейка. Подколодная. Блин, я забыла, как читать. Может, очки Вслух. снимешь? Нет, там прикол. Э, Это новости с Европа Ньюс? Европа Плюс? Не знаю, это мне по почте прислали. Я не знаю, что сказать. Следующая новость, пожалуйста. Вот если бы ты был женщиной, сосал бы пенис? Думаю, да. Сейчас вышли на улицу. Каждый твой парень. А ты?